И у нас в студии вице-премьер-министр Владимир Гройсман. Владимир Борисович, здравствуйте. здравствуйте. Что вы можете сказать о том, когда начнется реализация закона об особом статусе отдельных районов Донбасса? Ну, там на написано, зазначено, то, что проголосовали депутаты, про э, порядок здействия местного самоуправления. Очевидно, что это должно произойти после выборов, которые должны произойти демократично, согласно украинского законодательства. И э, выборы, которые э, В результаті яких будуть обрані представники місцевого самоврядування, які далі почнуть опікуватись питаннями окремих територій, про які йдеться в законі, Не зовсім зрозуміна дата виборів. Звучать різні дати 7 декабря. В ноябре еще какие-то даты озвучиваются. Можете прояснить? Ну, ситуацию? насколько мы понимаем, это 7 декабря, я не знаю, там другие даты, которые озвучиваются. Речь идет о том, что сегодня в реализацию мирного плана президента Украины определено, каким образом будет осуществляться местное самоуправление, это новая избранная власть, которой люди должны доверять, и самое главное, что эти механизмы должны позволить привести на эту территорию мир. В конце концов. Навести порядок и а, в едином унитарном государстве а, развиваться местному самоуправлению это означает городским общинам и общинам, которые находятся сегодня а, в таком тяжелом положении. Очень важный вопрос как будут финансироваться эти районы. Все территории, которые будут или есть на сегодняшний день под контролем э, украинской власти, они э, финансируются так, как это предусмотрено законодательством. Все, что касается особого порядка, я думаю, что будут определены э, те механизмы, которые позволят решить этот вопрос. А что делать жителям, которые находятся на территории неподконтрольной украинской армии? Им выезжать? Вы знаете, я думаю, что каждый для себя принимает решение, в данном случае, как он считает необходимым или правильным. А украинская власть готова сегодня обеспечить все для того, чтобы переселенцы, их на сегодняшний день больше 270 тысяч... Это только были, цифра. Были, Это официальные цифры. Были а, а, обеспечены жильем и а, интеграцией в мирную жизнь. А, безусловно, нужно находить решение, пути решения этого вопроса, потому что и... На территориях, которые не подхода живут люди, которым, у которых есть очень много вопросов, очень много проблем, которые нужно решать. И поэтому мирный план президента как раз позволяет всем вернуться к мирной жизни и начать решать те проблемы, которые накопились. Безусловно, что мне кажется, это достаточно важно, и это движение должно быть в том числе и встречным, мир должен быть провозглашен на всей территории Украины. А назовите основные пункты процесса децентрализации. От чего готов отказаться Киев? На самом-то деле децентрализация ⁇ это достаточно обширное понятие. Я вам скажу, что на сегодняшний день и президент, и Киев как и правительство готовы отказаться от всего, что не присущи выполнению функций государственной власти. К сожалению, за много десятков лет нашей независимости, кроме узурпации власти, центральной власти, ничего не происходило. Поэтому сегодня нужно все расставить на свои места. В конце концов, перестать государственной власти давить на общество, это есть очевидно. И э, позволить э, органам э, местного самоуправления не только быть присутствовать на территории городов, э, сел и сел, ищ, а и районов и областей, и гражданам позволить избирать свою власть, которая будет иметь возможности решать местные проблемы. А иметь финансы, которые сегодня люди платят на территории городов, и районов и областей, и оставить эти финансы часть их, на территориях для того, чтобы а, ремонтировать дороги, освещение, строить парки и скверы, ремонтировать садики или строить новые, и решать много других вопросов, которые есть сегодня в каждом селе, городе, районе или области. Владимир Борисович, еще один вопрос. Гуманитарную помощь от государства жители Востока получили только один раз, в частности в Луганской области. Остальное обеспечивает волонтер, Планирует ли Кабмин изменить ситуацию? Вы знаете, по поручению президента была инициирована помощь теми необходимыми товарами, которые необходимо было доставить на территорию Донецкой и Луганской областей. И я хочу вам сказать, что было сформировано больше 70, 750 тонн высококачественной продукции, в том числе и средств первой необходимости, которые были очень быстро, оперативно собраны и направлены на два склада Красного Креста, Международного Красного Креста в Украине. Так вот, хочу вам сказать, что только лишь 60 тонн этого груза доставлены в Луганскую область. Все остальное лежит на складах Красного Креста и по сегодняшний день не доставлено. Поэтому Украина сегодня готова, как и вчера, так и завтра, максимально помогать и поддерживать тем, кто нуждается в этой помощи. К сожалению, на сегодняшний день Красный крест не создал качественный механизм для того, чтобы эта помощь была доставлена. Мы обеспечим всем, что необходимо в тех объемах, которые будут необходимы. Спасибо. Будем надеяться, что помощь будет доставлена. На вопросы событий отвечал вице-премьер-министр Владимир Гройсман.